Легковушка Кия на полном ходу врезалась в припаркованный автобус. Страшная авария произошла днем на столичной улице Зодчих. Что интересно, улица Зодчих – это небольшая улочка, которая проходит вдоль домов параллельно кольцевой дороге. Зачастую тут не бывает напряженного трафика. Скорее наоборот, улица почти всегда свободна. Именно поэтому на ней останавливаются маршрутные автобусы. Значит, была у нас перерва. Мы, как обычно, поставили автобус на перерве на этой улице. Ми обоє знаходились на відпочинку в салоні. А я сиділа ось на тому сидінні, читала просто газету. Потім раптом відчула сильний удар, начебто щось зірвалося. Коли глянула. побачила машину развернутую. Итак, легковушка Кія ехала по улице Зодчих от проспекта Леся Курбаса. Подъехав к автобусу, начала его об'їжджати. но удачно завершить маневр не получилось. Кія цепляет правым крылом автобус и машину разворачивает. Жінка вышла из машины с разбитой головой и начала кому-то Женщина, которая сидела за рулем Киа, несмотря на травмы, первым делом позвонила своему мужу. Он приехал очень быстро, а вскоре рассказал нам и про причины этой аварии. Уехала она, увидела автобус, видимо, давление или что-то такое, в глазах потемнело, очнулась. Уже вот такое. Хорошо, что никого не на встречке не было, ничего. То есть она начала, видимо, его обходить автоматически. И все. Потом уже, говорит, я не помню. Уже машина развернула. И... Даже несмотря на то, что женщине стало плохо за рулем, несмотря на то, что она еще и пострадала во время удара, от госпитализации водительница Кия отказалась. Медики оказали ей помощь на месте, а потом женщина пошла объяснять причины аварии инспекторам ГАИ. На месте складывали материалы ДТП, которые после этого направляются в отдел дезнания Святошинского отдела ДАИ. Больше видео с места этой аварии вы можете посмотреть на официальном канале Магнолии ТВ в Ютубе.